Здравствуйте, меня зовут Ольга Бенефан. Я живу в Канаде, в городе Торонто. До этого около 30 лет я жила в Башкирии и всегда любила стихи. Стихи Мустая Карима известны не только в Башкирии, но и за ее пределами. И в поэзии Мустая Карима есть все. Прекрасные стихи о природе Башкортостана, мудрые размышления о жизни, о любви. Его известные строки «Не русский я, но россиянин» говорят нам, насколько важно ощущать не только свою национальность, но и чувствовать себя гражданином большой страны и в конечном итоге гражданином мира. И сегодня я прочту вам стихотворение «Все слышнее голос милый». Я прочитаю стихотворение Мустая Карима «Все слышнее голос милый». Эту песню мать мне пела, на руках меня качая. Эту песню мать мне пела, в путь дорогу провожая. Мать мне пела эту песню, мы давно расстались с нею. И чем дальше голос милый, тем звучит он все слышнее. Пламя вырастет из искры, знают люди, но коль искра улетает, пепел будет. Если капля ляжет капли, будет море. Если ж капля одинока, сгинет вскоре. Пролагают вместе люди путь широкий, след травою зарастет одинокий. Коль в полях цветы пестреют, хвалят люди. А один цветок на тропке смятым будет. Помни, слава — не находка на дороге. На ветру один погаснешь без подмоги. Каплей будешь только в море ты живою. Пусть твой след не зарастет глухой травою. Эту песню мать мне пела, на руках меня качая. Эту песню мать мне пела, в путь дорогу провожая. Hi, my name is Mary Dorgan, and I translated this poem. Mother sang this song to me. By Mustai Karim. I really enjoyed this poem. It's beautiful feeling in it. I did my best to stay as close to the original words as I could possibly without interfering with the meaning of the poem as the poet intended. It really speaks to me. It speaks to life and the meaning of life as community and family, and it's really beautiful. It moves me. Thank you. Mother sang this song to me by Mustai Karim. Mother sang this song to me, rocking me in her arms. Mother sang this song to me, seeing me off as I went down the road. Mother sang this song to me. We parted long ago. And the further away I was, the clearer her voice, the more and more I could hear it. A flame will grow from a spark, it is known, but the spark that flies away turns to ash. As a drop is added to a drop, it becomes the sea. If a drop is alone, it will soon disappear. If we lay the path together, the path will be wide. The lonely path and its footsteps get covered with grass. When the flowers dazzle the fields, they are praised. If there's only one flower, it will be crumpled. Remember, glory is not found on the road. If you go out in the wind alone without help, you will only be a drop in the sea.
You're alive. Don't let your footprint be overgrown with dull grass. Mother sang this song to me, rocking me in her arms. Mother sang this song to me, seeing me off as I went down the road. Hello, friends. My name is Rashida Yumadilova, and I am from the Republic of Bashkortostan. Bashkortostan is famous for its great writers and poets. The national poet of Bashkortostan, Mustai Karim, is known not only in our republic, but in many other countries. His works are translated into many languages, but there are not so many of them you can find in English. That's why I decided to begin translating them into English. And I want people of different countries read and enjoy them. Хаумагы дустар, кардаштар. Мин Башкортстан кызы. Башкортстаныбыздын улы шахсы Мустай Каримдин шигырдарын бик нык яратам. Хәзер һезнең игътибарыгызга Күтәрелдем бийек түбәләргә дигән шигырын тәкъдим итәм. Күтәрелдем бийек түбәләргә. Сәлам бирде миңә шаңдаулар. Тауга карап тау булаһым килде. Әхиялым минең шул таулар. Диңгез кистем, тулкындар, һезнең ниңә йөрәгемә бәреп индегез? Индегез дә кабаттын маныгыз. Ах, хыялым хәзер шул диңгез. Гомерлеккә гашык булдым һиңә. Һәр бер һулышыңды тоямын. Һөйдең дә һин, һөйдерә лә белдең. Тик һаман һин минең хыялым. In 2012, I was visiting Ufa. I met Alfia Karimova, the daughter of Mustai Karim. She presented me with the book Radost Нашего Дома. Earlier, I participated in several events of Kurultai Canada where I recited some of Mustai Karim's poems. I like his poetry and prose, and I am looking forward to read more of it. I climbed the top of the mountain. Echo greeted me. It was loud. I wanted to be a mountain. Now my dream is mountains with clouds. I explored deep seas. But why have the strong waves rushed into my heart? They haven't calmed down or disappeared. My dream is the sea in my heart. I fell in love with you for life. Our lives have merged together. You're able to love and be loved. You're my dream. My love forever. В вышине над землею проснувшийся всей, крик протяжный вернувшихся диких гусей. От того-то души моей чаша полна, до краев переполнена светом она. Я не ждал от весны, от земли, от небес, неразгаданных тайн, нетворимых чудес. Не гадал и не чаял, поверьте, не лгу, что так вспыхнут, что так разгореться смогу. Что стряслось? Я как чаша, боюсь, расплещусь, если чуть покачнусь, если вдруг отступлюсь. Что стряслось? Может, счастье грядет новизна? Нет же, попросту снова настала весна. Hello, my name is Julius Nida. I've had the pleasure of reading poems by the Bashkir poet Mustai Karim. Even though they are far from their motherland, Kurultai Canada Bashkirs know their heritage, language, and their poets. I'm going home from afar through dales and drinking water of pure springs. I'm enjoying nature and eating wild strawberries in shade of trees. Hello, hello, the bright flowers said. The light breeze swings their little heads. I miss them badly when they are far. To see me now, they're also glad.
I wandered valleys of foreign lands and saw a great deal of flowers. Yet our flowers have no equal in beauty, fragrance, and colors. I remember these spacious meadows and flowers of different colors. I fell in love with girls in my youth, but I never picked the flowers. When I fell in love with pretty girls, expressed my love with simple words, flowers wither and love is beyond all comparison in the world. Hello, hello, they greet me loudly. They have some fragrancy power. Oh, how I love you, how I miss you, my beautiful, my wildflowers. Ночами разговаривают реки, когда на скалах тучи отдыхают, и сердце с сердцем говорит ночами, когда шаги людские затихают. Но почему? Ведь реки точно так же, и днем текут спеша вперед волнения. Сердца людей и утром бьются так же, но утром мы не слышим их пения. Ты слышишь? Разговаривают реки, торопят волн взволнованных признания. Так видно, повелось на белом свете, что ночь пора любви и мироздания. Поэзия и проза Мустая Карима были в нашем доме всегда, сколько я себя помню. У нас много книг с автографом Мустафы Сафича. Он дарил папе новые сборники своих стихов и подписывал моему другу Фагиму, детям моего друга Фагима, внукам моего друга Фагима. И здесь, в Канаде, у нас есть библиотека его книг. Я заметила, что эти книги долго не стоят на полке. Я обнаруживаю их то у себя на письменном столе, то на журнальном столике, то на прикроватной тумбочке. И это перемещение книг Мустаи Карима меня очень радует. Это случается очень часто. Произведения Мустаи Карима востребованы, они мне нужны. Я постоянно беру томики его стихов с полки, постоянно обращаюсь к ним. Это ли не подтверждение того, что Мустаи Карим – это огромный талант, и что он настоящий классик. Елғалар тінің хейләші, болып таударға қонғас. Еректәр тінің сүрләші, аяқ таушытыңғас. Ниңе шулай? Бит елғалар күн төздә ақмай тұрмай. Түнін сүрләшкән еректәр күн төздә қақмай тұрмай. Таң хығыла, ә елғалар хаманда шылтыр-шылтыр. Күрәһең инде, йыһандың ғишек сәғәте шулдыр. Солдаты с кровавых не пришедшие полей, не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому ли так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса.